Если ты скрипишь ночью зубами, у тебя нарушено пищеварение, бывает вздутие, бурление, газообразование, мигрени, головные боли, бронхиты ни с того ни с сего, у меня у ребенка такое было, то рекомендую тебе воспользоваться вот такой трехфазной антипаразитарной программой. Она полностью растительная, состоит из растительных капсул и пюре калины с медом и пюре гвоздики. Вообще бомбическая вещь. После нее уходят очень многие проблемы со здоровьем. Рассчитан курс на 16 дней и цена 970 рублей. Если интересен продукт, пиши мне по ссылке в моем профиле.